Осмотр теплообменника. Здесь представлен уже э, вскрытый теплообменник э, в межотопительный период. Если в ваших домах есть балера кожехотрубные или пластинчатые, за какой-то промежуток времени они могут выглядеть у вас вот так или вот так. Согласно правилам эксплуатации э, и сетей, э, предусматривается постоянный ремонт, осмотр данных теплообменников. Механическая чистка или химическая разрешено делать раз в два года для того, чтобы избавиться вот от этой накипи. Ведь почему накип? За счет увеличения накипи увеличивается объем теплоносителя, который вам необходим, а качество воды или качество тепла, которое передается, уменьшается. То есть вы теряете тепло вот на этих осадках. Что в случае можно делать? Согласно паспортов оборудования пластинчатые теплообменники, даже можно разбирать, можно провести механическую очистку. То есть если вы разобрали согласно паспорта теплообменник провели просто обычную, как помыли дома посуду. Получили новый чистый лист нержавейка. Это из нержавеющей стали. Вставили прокладки, собрали обратно. трубные те, которые вы, может быть, чаще встречали. Трубочки чистятся обычной арматурой. А? Шомполом. Шомполом. Абсолютно точно.